Езжайся, Серый. Походу, ты был прав насчет зомби. Давай, собирай вещи первой необходимости. И побольше еды. Я возьму с собой чайник. Да хоть весь холодильник. Сам понесешь. Обязательно возьми с собой кастрюлю. Может пригодиться тебе вместо шлема. Ты там долго еще? Я почти дописал. Ничего не хочешь добавить? Хрен им, а не кот.